как турист-водник. Много раз сталкивался, собственно, с такой стихией, как вода, как и ветер, когда на ту же байдарку тайменьку ставишь парус и шуруешь где-нибудь по просторам Карельского Ладожского озера. Вспоминаются и стихи, чьи-то, и песни, что угодно, но все равно больше всего слышишь как-то природой, ее красотами, этим ветром, воды, камнями, свежестью.